все не можем насладиться мы полетом этой птицы. Море синего хозяйка, над волною реет чайка. Это чайка, хозяйка моря, символ моря. Чайка белая, а крылья у нее серебристо-серые. Кончики крыльев и хвост могут быть черными. Селятся чайки не только возле моря. Их можно увидеть и на лимане, и на озере, и на реке. У чайки крепкий клюв. Поймав рыбку, она ее уже не выпустит. Вы, наверное, видели, как чайки могут ловить хлебушек прямо на лету. Посмотри, сколько чаек на воде. Много. А сколько чаек летает? Одна, две, три. Правильно. Давай выучим стихотворение про чаек. Чайки, чайки, где ваш дом? Чайки, чайки, где ваш дом? На земле, на воде или в синей вышине? Ну, конечно, на земле. На земле рождаемся. Ну, конечно, на воде, на волне качаемся. Ну, конечно, в вышине летаем. Вот где мы живем, вот где обитаем. Давай попробуем еще раз. Чайки, чайки, где ваш дом? Чайки, чайки, где ваш дом? На земле, на воде или в синей вышине? Ну, конечно, на земле рождаемся. Ну, конечно, на воде, на волне качаемся. Ну, конечно, в вышине летаем. Вот где мы живем, вот где обитаем. Молодец, умничка, у тебя все получается.